собрания миром и любовью нашего Господа Иисуса Христа. И в начале нашего служения проповеди мы вместе прославим Бога, пением псалма «Ближе быть к Тебе». Дорогой Господь, Отец Небесный, благодарим Тебя за эту возможность услышать Твой голос. Для этого просим Тебя, открой наши глаза веры, чтобы в Твоем Слове увидеть Тебя, и открой уши наши, чтобы сердцем услышать Твой голос и претворить все то, что мы услышим в жизнь нашу, стать ближе к Тебе и к людям, окружающим нас, чтобы приблизить Твое Царство. Ради Христа просим, благослови говорящих и слушающих. Ради Христа. Аминь. Аминь. Я хочу представить вам нашего гостя. Его зовут Габриэль Монетка, пастор и профессор практического богословия факультета теологии нашей семинарии в Коломше. Кто не знает, это брат Изабель Монетка. Габриэль и Изабель, их отец, это Альдо Моне, вы можете поприветствовать, он за это нас. Не отец, да, это говорит о том, что Альдо очень молодо выглядит, потому что многие из вас не верят тому, что он отец Изабель. Нет, Альдо, отец Габриэля и Изабель. Да. Окей. Он Bonjour à tous. Добрый день всем. Alors, je m'excuse de ne pas encore parler russe, Да, я еще прошу прощения, что не говорю пока еще на русском языке. mais ça ne veut pas dire que je n'aime pas la Russie. Но это не говорит о том, что я не люблю русский язык. Pour tout vous dire, Но чтобы все вам говорить, la Russie est un petit coin de mon cœur. и где-то Россия находится в глубине моего сердца. Et même si on va vite arriver à la Bible qui est l'essentiel, Да, конечно, мы быстро вернемся к Библии, что это самое важное, но je vous dis pourquoi j'ai un goût particulier pour la Russie. я расскажу, почему я так склонен сильно к России. Avec ma femme, notre voyage de noces a eu lieu en Russie. Наш медовый месяц с моей женой, он был в России. En 1997. Да, это в 97 году. Et c'est des souvenirs merveilleux. Да, это прекрасное воспоминание. J'ai eu l'occasion de retourner en Russie il y a quelques années pour un congrès de théologiens à Zamoski. Да, я был в Зауске пару лет тому назад. Et ça a été des très beaux échanges avec les étudiants et le personnel là-bas. Было очень приятные встречи с студентами, с пасторами. Il se trouve que l'année dernière, avec ma famille, nous avons pris une année sabbatique pour voyager autour du monde. И вот мы решили с моей семьей один год, субботний год, помните, как было в Израиле, и именно мы посвятим этот год путешествию. Nous avons commencé notre tour du monde en allant en Russie. И мы начнем вот этот год с России. Начнем.
Nous sommes restés 15 jours à Moscou et nous Это avons было в Moscou. прошлом. Мы оставались 15 дней в Москве. Et ensuite, nous avons pris le train jusqu'à Irkoutsk, puis après, nous sommes allés en Mongolie et en Chine. И потом мы взяли поезд до Иркутска, Монголии и так далее. Et les temps à Moscou étaient magnifiques. Время было прекрасно в Москве. Les jours dans le train, c'était une belle expérience aussi. Да, и, конечно, все дни, которые я провел в поезде, это были прекрасным опытом. On a pu sympathiser avec les Russes dans le train. Да, мы прекрасно общались с ними. C'est quel temps d'année? C'est l'hiver, c'est l'été? C'était au mois d'août, c'était l'été. Это было в августе. Voilà. Et on s'est arrêté en Sibérie à Irkoutsk. И мы остановились в Сибири. C'était l'occasion d'une très belle rencontre. И это была прекрасная встреча. Parce qu'on avait eu des contacts avec la division à Moscou, etc. Да, мы встретились с дивизионом в Москве. On était logé à la division quand on était à Moscou. Мы оставались там спать. On avait essayé de contacter les adventistes à Irkoutsk. И также у нас была возможность встретиться с адвентистами в Иркутске. Nous n'avions pas eu de réponse. Но у нас не было ответа. Quand on était à Moscou, à la division, ils avaient contacté, mais c'était un petit peu compliqué. И как бы дивизион контактировали, вот, чтобы нас встретили, там было непонятно. Mais finalement, l'information était quand même passée. Но все-таки информация дошла до Иркутска. Mais une fois qu'on était parti dans le train, Но это как только мы вошли в поезд, начали свое nous, on путешествие. avait réservé une auberge de jeunesse à Lysyantka, au bord du lac du Как Baïkal. бы мы все-таки что-то резервировали там. Et puis quand on arrive à la gare d'Irkoutsk, après 4 jours et 4 nuits de train, После 4 дней и ночей путешествия, как мы прибыли в вокзале в Иркутске, c'est ma fille aînée qui a 11 ans qui était devant. моя дочка, которая 11 лет, которая была впереди нас, Et il y a quelqu'un qui, и кто-то, une jeune femme russe, qui да, молодая женщина останавливает вот эту девушку et lui pose la question en anglais. и говорит на английском ей: Est-ce que vous êtes la fille de Gabriel Monet? «Вы дочка Габриэля Моне?» Ma fille, elle se demandait ce qui se passait. Она не понимала, что происходит. Elle a dit oui. Говорит: «Да, да». Et toute la famille en est И arrivée. вот вся семья наша прибыла. Et c'était la seule membre de l'église d'Irkoutsk qui parlait l'anglais, И это единственный член этой церкви Иркутска, который разговаривал на английском. qui était là avec quelques frères et sœurs pour nous accueillir. Они были еще некоторые братья и сестры, чтобы встретить нас. Et ça a été quelques jours merveilleux avec l'église. J'ai prêché le sabbat à Irkoutsk. Это было прекрасное время с той церковью. Я проповедовал в церкви Иркутской. Et avec deux des familles là, on a passé un week-end vraiment formidable. Да, и мы провели необыкновенные выходные вот с одной семьей. Voilà, donc je me réjouis de partager ce moment Так avec что vous. сегодня мне очень приятно находиться Mais вместе je с n'ai вами. pas encore été assez souvent en Russie pour parler russe. Не настолько я был там часто, чтобы разговаривать на русском. Je me réjouis en tout cas que vous ayez la possibilité de vous réunir ici, И я рад тому, что у вас есть эта возможность встречаться здесь, de faire communauté как бы создать это общество et finalement de pouvoir vivre votre relation avec Dieu и жить, есть возможность жить отношения с Богом dans un contexte culturel, dans une langue qui est в этом importante pour vous. культурном контексте и на вашем языке, который важен, что является очень важным для нас. La spiritualité est quelque chose de très intime. Духовная часть – это что-то личное для нас. Et bien sûr, selon les contextes, c'est important et bien de s'inculturer, de s'adapter à la culture dans laquelle on est. Конечно, я понимаю, что важно также привыкать к той культуре, в которой вы живете, находитесь. Mais c'est aussi très beau et important d'avoir des moments où la relation à Dieu peut se vivre dans notre langue maternelle. Но настолько важно все-таки в наших личных отношениях с Богом проводить иногда время в нашем культурном аспекте, как бы в нашем языке, на нашем языке. Si vous regardez la conversion de Saul, Paul, qui devient Paul, Да, если вы видите, о чем пишет Павел, quand il partage le récit de sa conversion à Agrippa dans Acte 26, да, вы помните 25 и 26 глава Деяний, когда он обращается к Агриппе, il dit que sur le chemin de Damas, Dieu lui a parlé. он рассказывает, что в дороге к Дамаску им Бог открывался. Et vous remarquez, si vous êtes attentif au texte, que Paul dit que Dieu lui a parlé en disant « Saul, Saul, pourquoi me persécutes-tu » en hébreu. И вспомните, что Бог, Иисус ему говорил: «Павел, Павел, почему ты меня гонишь?» на еврейском языке. Paul savait très bien parler le latin. Он знал на латинском, говорит Павел. C'était l'Empire romain, c'était la langue officielle. Это был язык того времени в Римской империи. Paul savait très bien parler le grec. Он знал хорошо говорить на греческом языке. C'était la langue utilisée pour le savoir. Et Paul était un savant, donc il connaissait très bien le grec. Это был язык, философский язык того времени, и он был знающим человеком, Il изучающим. écrit ses épîtres en grec.
Он также писал свои послания на греческом языке. Mais sa langue maternelle, la langue qu'il a parlé avec sa famille à la maison quand il était petit, enfant, c'est l'hébreu. Но его родная речь, которую он разговаривал в своей семье, это был еврейский язык. Et quand Dieu l'appelle sur le chemin de Damas, И когда Господь к нему призывает, il lui parle en hébreu. он говорит ему на еврейском языке. Je crois que c'est une clé de sa conversion. Мы понимаем, что это является главным ключом этого общения. D'où l'importance pour nous en tant que chrétiens, И для нас это тоже важно, как христиан, dans notre mission d'évangélisation, для нашей миссии евангелизации, de parler au cœur des gens. Et parler au cœur, ça passe aussi par leur parler leur langue. когда мы должны обращаться к сердцам людей. Так вот, чтобы обращаться к сердцам людей, нужно обращаться на их языке родном. Alors je remercie le Seigneur et cette église qui vous accueille pour vous réunir ici. Господи, также мы рады этой церкви, которая нам позволяет здесь встречаться. Mais que ces moments, sabbat après sabbat, où vous louez Dieu en russe, И также как прекрасно, что во время субботнего богослужения или после мы все-таки встречаемся, и мы можем прославить Господа на нашем родном языке. puisse aussi faire de vous des porte-paroles И пусть вот это дело из нас как бы несущих слова, pour partager et transmettre cet évangile que nous partageons позволяющие нам делиться этой Евангелием, auprès de ceux qui, dans vos environnements, да, с теми, которые рядом с pourraient нами, toucher leur cœur. и которые говорят на нашем языке, кому мы можем обращаться к их сердцам на их языке. À quoi servent nos mains? Итак, вопрос. Для чего нам руки? Avec nos mains, nous pouvons faire des gestes efficaces, С помощью наших рук мы можем жестикулировать. des gestes concrets qui nous aident dans la vie quotidienne. Конкретные жесты, которые помогают нам в нашей повседневной жизни. Avec nos mains, nous pouvons construire une maison. Мы можем построить дом. Avec nos mains, nous pouvons écrire. Мы можем писать. Avec nos mains, nous pouvons détruire. Мы можем также разбивать. Avec nos mains, nous pouvons caresser. Мы можем приласкать. Avec nos mains, nous pouvons frapper. Также мы можем ударить. Avec nos mains, nous pouvons attirer ou repousser. Мы можем приблизить к себе кого-то или отдалить кого-то. Toutes sortes de gestes concrets, efficaces, en acte. Да, все вот эти жесты конкретные в действиях. Avec nos mains, nous pouvons aussi faire des gestes symboliques. Также мы можем показать какие-то символы руками. Ces gestes symboliques peuvent signifier soit l'accueil, soit le rejet. Да, мы можем руками показать, что мы рады встретить кого-то или наоборот. L'acceptation ou alors l'indifférence. Да, что мы кого-то принимаем, а кого-то... Nos mains, en d'autres termes, servent à quantité de choses. Да, очень много вещей мы можем показать своими или сделать своими руками. Elles nous servent à être dans l'action, Да, они помогают нам в действиях, mais si notre tête nous permet de réfléchir, но если голова нам позволяет обдумывать, nos cœurs nous permettent d'aimer, d'apprécier, сердце позволяет нам любить, принимать, nos mains любить, sont un moyen de mettre en œuvre ce qui se passe dans notre tête et dans notre cœur. наши руки – это как бы инструменты или показатели того, что происходит у нас в голове и в сердце. Elles contribuent à finalement mettre en acte, mettre en œuvre nos intentions. Это как бы то, что нам позволяет приводить в действие то, что внутри. Et c'est la raison pour laquelle ne plus avoir de mains, c'est avoir une vie rétrécie, И вот когда нет рук, это мертвая жизнь. une vie très limitée. Да, ленивая. Et je voudrais m'arrêter ce soir sur la vie d'un homme qui avait cette vie limitée. И я бы хотел сегодня остановиться на жизни одного человека, у которого была вот эта ограниченная жизнь. Un épisode de l'Évangile nous dit qu'un homme avait la main sèche. Один момент в Евангелии, вспомните, говорится о человеке, у которого была сухая рука. Et c'est cet épisode que j'aimerais lire et analyser avec vous ce soir. И давайте обратимся к этой истории. Si vous avez vos Bibles, je vous invite à les ouvrir dans l'Évangile de Marc au chapitre 3. Я вас приглашаю открыть 3 главу Марка. Et je lirai avec vous les 6 premiers versets de Marc 3. И прочтем первые 6 стихов. 3 главы Марка. Peut-être on peut lire que en russe. Je te laisse là. И пришел опять в синагогу. Там был человек, имеющий иссохшую руку. И наблюдали за ним, не исцелит ли он в субботу, чтобы обвинить его.
Он же говорит человеку, имевший иссохшую руку, встань на середину. А им говорит, должно ли в субботу добро делать или зло делать, душу спасти или погубить? Но они молчали. И, воззрев на них с гневом, скорбя от ожесточения сердец их, говорит ему человеку, протяни руку свою. Он протянул, и стала рука его здорова, как другая. Фарисеи, выйдя, немедленно составили с иродианами совещание против него, как бы погубить его. En écoutant le récit de ce miracle de Jésus, Слушая вот рассказ этого чуда Христа, on a l'impression que l'homme à la main sèche a vraiment un rôle mineur dans cet épisode. такое ощущение, что роль этого человека с иссохшей рукой как бы самый маленький в этом эпизоде. Il est presque un prétexte. Он как бы просто претекст. Est-ce qu'il prend la parole? Говорит он о чем этот человек с протянутой рукой? Jamais. Нет, ничего не говорит. Il n'ouvre même pas la bouche. Он даже не открывает свою руку. Et pourtant, il est là et Jésus lui fait du bien. Но вот он здесь, и Христос ему делает вот это добро. Jésus va même faire un miracle pour lui. Он сделает чудо для него. Jésus est bien sûr heureux de pouvoir lui faire du bien. Конечно, Христос счастлив тому, что он может сделать доброе этому человеку. Et finalement, il résout un problème qui pour lui, cet homme, était vital. Он решил жизненно важную проблему в жизни этого человека. Mais en faisant ce miracle, Но вот делая это чудо, Jésus ne fait pas que du bien. Il a une intention complémentaire. он не делает просто доброе, но у него есть еще другие. Et c'est la majorité des récits de guérison qu'on trouve dans la Bible. Да, и вот очень много таких чудес встречаем в Библии, которые не просто чудеса, но потом последует их какой-то урок. Jésus ne fait jamais des miracles pour le plaisir ou pour montrer qu'il est capable de faire des miracles. Он никогда не делает чудеса просто, чтобы делать чудеса, чтобы показать людям, что он может это делать. Parce que son intention n'est pas d'attirer l'attention sur lui. Он не для того это делает, чтобы обратить внимание людей на него. Son objectif n'est pas de dire, écoutez, c'est moi le Fils de Dieu parce que je suis capable de faire des miracles. Его цель это не так, чтобы сказать, люди добрые, я вот что умею делать, я сын Бога, я умею чудеса делать. Нет. D'ailleurs, quand on lui demande de faire un miracle, il refuse. Когда мы просим сделать чудо, он говорит нет. Il y a toujours un objectif, souvent de compassion, d'utilité, Есть цель, важная цель, которая идет дальше этого всего. et un objectif spirituel. Да, есть всегда цель в доброте, в помощи, но также есть духовная цель этого всего. Quand Jésus guérit un aveugle, Когда Христос исцеляет хромого, слепого, il dit, en général à côté, qu'il veut rendre la vue spirituelle à ceux qui sont aveugles spirituellement. Он говорит дальше, что я хочу открыть глаза тем, которые духовно слепы. Quand Jésus ressuscite Lazare, Когда Христос воскрешает Лазаря, juste après il affirme, je suis la résurrection et la vie. Он говорит, я воскресение жизни. Vous imaginez, entendre cette prédication, je suis la résurrection et la vie. Какая-то проповедь. Я воскресение жизни. Qui aurait cru Jésus? Кто Христос? Кто поверит? Là, tout d'un coup, tout le monde le croit parce que juste avant, il vient de ressusciter Lazare. Все верят, потому что он только что воскрес Лазаря. Quand Jésus dit, je suis le pain de vie, Когда Христос говорит, я хлеб жизни, cela prend du sens parce que, alors qu'il y avait juste quelques pains, il a réussi à nourrir des milliers de personnes avec ce pain. люди верят ему, потому что только что было несколько хлебов, и он смог всех накормить. Il y a toujours un lien entre les miracles de Jésus et la spiritualité du disciple. Всегда есть большая связь между чудом и духовной жизнью учеников. Jésus, de la plupart du temps, fait exister une relation personnelle avec ceux pour qui il va faire un miracle. Христос в первую очередь желает иметь личные отношения с тем, с кем связано вот это чудо. Souvent même Jésus prend les gens à part pour ne pas faire le miracle devant tout le monde. Иногда Христос берет этих людей отдельно, чтобы не все видели это чудо. Pourtant, cette fois-là, Jésus va faire un miracle devant tout le monde. А иногда, вот как здесь, Христос делает чудо перед всеми. Et même, c'est lui qui prend l'initiative du miracle sans qu'on lui ait rien demandé. И даже наоборот, здесь Христос берет инициативу без того, чтобы его просить о чуде. La scène se passe un sabbat. Это все происходит в субботу. Et c'est un élément important à prendre en compte. Да, и это важный элемент, который мы должны обратить внимание. Parce que c'est un des enjeux de la situation. Потому что это важный ключ к этой ситуации здесь.
Qu'est-ce qui vient de se passer juste avant? Итак, вспомните, что случается раньше во второй главе. Probablement le sabbat d'avant. Может быть, это была прошлая суббота. Les disciples de Jésus sont passés dans un champ de blé et ont cueilli du blé pour se nourrir. Вспомните, ученики прошлись по полю пшеницы, и что они сделали? Они срывали. Et les pharisiens qui les ont vus Фарисеи, которые видели их, n'ont pas été contents et ont été voir Jésus en disant voilà ce que font tes disciples. фарисеи говорят, смотри, что делают твои ученики. Alors, pour bien comprendre ce qui vient de se passer là dans le champ, Да, чтобы мы поняли, что происходило там на поле, nous, avec notre regard, on se dit ah, les disciples, c'est pas bien parce qu'ils ont volé du blé. мы как бы думаем, хорошо, они же крали эту пшеницу. Mais en fait, c'est pas ça le problème. На самом деле, не это проблема. Parce qu'à l'époque, on avait le droit de se servir dans un champ Потому что тогда мы имели право питаться с какого-нибудь поля à une condition. с одним условием. On ne devait pas faire de réserve. Мы не должны были брать с собой их и носить. Mais on avait le droit de prendre un fruit dans un arbre, Мы имели право взять один фрукт с одного дерева, de prendre du blé ou un légume dans un champ, да, что-нибудь там, например, пшеницу или овощ, pour se nourrir sur place si on n'avait rien à manger. чтобы съесть вот прямо там. C'était la sécurité sociale de l'époque. Да, это как бы была социальная помощь того времени. Et finalement, le fait que les disciples prennent du blé n'est pas un problème. И это не проблема, что они брали. Ce qui est un problème, c'est qu'ils le font un jour de sabbat. А это была проблема, что они сделали это в субботу. Et c'est ça qui rend les pharisiens furieux. И вот это привело фарисеев в таком состоянии. Et un premier dialogue se fait entre Jésus et les pharisiens. Да, итак, первый разговор происходит между Христом и фарисеями. Jésus prend un exemple de l'Ancien Testament. Христос берет и рассказывает, что случилось в Ветхом Завете. Quand David était en fuite devant Saül, Вспомните, когда Давид убегал от Саула, qu'il s'est réfugié dans le sanctuaire, qu'il a pris les pains de proposition, и il les a когда mangés. он съел вот эти хлеба преломления с святыни, помните, да? Alors normalement, les pains de proposition étaient réservés pour les sacrificateurs. Они были только для священников, Mais en situation d'urgence, aucun problème, non? но это была срочная ситуация. Нет. Et donc Jésus conclut en disant le sabbat a été fait pour l'homme et non l'homme pour le sabbat. И Христос говорил, суббота для человека, а не человек для субботы. Vous imaginez que les pharisiens n'étaient pas tout à fait convaincus de cela. Фарисеи не были удовлетворены этим ответом. Ils n'étaient pas tout à fait heureux de ce qui s'était passé, de ce que Jésus avait dit. Они не были такими довольными тем, что происходило, тем, что Христос им сказал. Et le sabbat suivant, dans notre épisode, Теперь, следующая суббота, в следующей истории, Jésus se rend à la synagogue. да, Христос приходит в синагогу. Il va à la synagogue un jour de sabbat, bien sûr. Да, конечно же, это происходило в субботу. Ce qui contrariait les pharisiens par rapport au vécu du sabbat, То, что беспокоило фарисеев в субботу, c'est que les pharisiens avaient ce désir de vivre pleinement les 10 commandements. да, они любили жить вот этими 10 заповедей сполна. Et alors, pour être sûr de vivre les 10 commandements, ils avaient détaillé les 10 commandements en 613 petits sous-commandements. Как бы побуждение жить вот этим законом, не все исполнять, они вот эти 10 заповедей поделили еще на 613 других маленьких заповедей. Et la majorité de ces 613 sous-commandements, 400 et quelques, je crois, И большинство, это 400 с чем-то вот concernaient le sabbat. маленьких законов, касается именно субботы. 400 с чем. Il ne faut pas marcher plus de telle distance, Нельзя ходить больше вот количества шагов, ne pas faire de feu, нельзя разжигать огонь et ainsi de suite. и так далее, и так далее. Mais Jésus, ce sabbat suivant, quand il entre dans la synagogue, Следующая суббота. Христос приходит в синагогу. il continue d'être surveillé par les pharisiens. Опять же, фарисеи взгляд на него. Et alors, qu'est-ce qu'il se passe? Ils voient un homme à la main sèche, donc au fond de la synagogue. Что случается? Фарисеи замечают человека с иссохшей рукой где-то там в углу синагоги. Jésus est un rabbi respecté, et on va lui donner la parole. Да, Христос, конечно, ожиданный гость здесь, мы дадим ему место. Et la première chose qu'il fait, c'est d'inviter l'homme à la main sèche à venir au centre. Что делает Иисус? Он приглашает этого человека прийти сюда в центр. Jésus parle peu dans cet épisode. Да, он говорит немного Иисус здесь. Première parole, lève-toi, viens au milieu. Первое, что он говорит, встань, иди сюда. Il demande donc à cet homme à la main sèche de venir au milieu. Да, встань на середину. D'une certaine manière, il lui adresse la parole, mais il ne demande pas de réponse de lui, si ce n'est le fait de s'approcher. Да, он обращается, но как бы не задает вопрос и просто ему говорит. Cet homme est presque un objet. Он как бы просто этот человек, ну, инструмент, даже не инструмент,
инструмента может быть вещь, скажем так. Pire encore, Еще хуже может быть. il le fait venir au milieu, Он приглашает его вот в середину et puis il ne s'adresse même pas à lui. и даже не обращается к нему дальше. Il est là, et puis il Он s'adresse здесь aux человек, autres. а он обращается к другим, Иисус. Et il leur pose une question. Он говорит им, вопрос задает ему. Que permet notre loi? Что разрешает нам наш закон? De faire du bien ou de Делать faire du mal le jour de sabbat? добро в субботний день или делать зло в субботний день? Et là, que se passe-t-il? И что происходит потом? Что говорят фарисеи? Personne ne répond rien. Все молчали. C'est une évidence pourtant la réponse, n'est-ce pas? Все как бы знают ответ, да? Si on vous posait la question, que Если répondriez-vous? мы вам задали этот вопрос, что бы вы ответили? Vous répondriez oui, bien sûr. Вы бы ответили, да, Il est конечно. permis de faire du bien le jour du sabbat. Добро нужно делать в субботу. Mais les pharisiens sont ancrés dans leur raisonnement. Ну, фарисеи свои проблемы. S'ils répondent non, il n'est pas permis de faire du bien, Если они ответят нет, нельзя делать добро, c'est contraire à l'amour que Jésus souhaite. то это против этой любви, о котором говорит Иисус. Mais s'ils répondent oui, il est permis de faire du bien, Они скажут, да, можно делать добро в субботу, cela va obliger les pharisiens à transgresser le propre règlement qu'ils se sont établis. это как бы приведет их, фарисеев, к нарушению этих законов, которые они же себе поставили. Il est clair que Jésus aurait pu guérir l'homme à la main sèche la veille ou le lendemain. Это, конечно, понятно всем, что Иисус мог исцелить этого человека до субботы или мог в воскресенье это сделать. Mais si Jésus choisit de faire ce miracle le jour du sabbat, Но если Иисус выбирает сделать это чудо именно в субботу, c'est pour transmettre un message spirituel. это потому, что Он хочет передать очень важную духовную истину. Ce message spirituel qui nous concerne encore aujourd'hui, И также эта духовная истина касается нас сегодня. qui concerne notre manière de vivre les commandements. И именно как мы живем вот этим законом сегодня. Pour les pharisiens, la loi est un maximum. Для фарисеев закон это было что-то максимум. S'ils ont accompli la loi, Если ils ont accompli ce qu'ils pensaient devoir faire. они соблюдали закон полностью, все, они все сделали для своего спасения. Ne pas prendre le nom de Dieu en vain, Не принимать в суе имя Господне, ne pas tuer, не убивать, ne pas commettre d'adultère, не прелюбодействовать, ne pas voler. не красть, Ne pas faire tout cela suffit d'après eux pour accomplir la loi. не делать этого всего достаточно, чтобы соблюсти весь закон. Sauf que pour Jésus, Но для Христа la loi n'est pas un maximum, закон это не максимум вещей, mais un minimum. но минимум. Vivre les recommandations de la loi, ce n'est que le commencement du vécu de la loi de Dieu. Жить вот тем, чем советуют нам эти все правила, это только начинание. C'est ce que Jésus montre dans cet épisode. Именно вот это Иисус показывает вот в этой маленькой C'est истории. aussi ce que Jésus montre dans le sermon sur la montagne. Да, то же самое он показывает в Нагорной проповеди. Il commence par dire, la loi est encore valable. Он говорит, закон есть. Il ne disparaîtra pas un seul iota de la lettre de la loi. Да, он говорит, что нет йота, не ушла из закона. Donc la loi, elle est importante. Да, это важно. Il ne faut pas la changer ou l'éliminer. Ничего не нужно менять или убрать. Par contre, la manière dont vous la vivez est à revoir. То как вы живете вот этим законом, Et dans le, нужно что-то менять. et dans le sermon sur la montagne, Jésus va prendre 6 phrases, 6 antithèses. И в Нагорной проповеди Христос сделает 6 высказываний. Vous avez appris qu'il a été dit, Вы поняли или читали, что говорилось? un des commandements. Да, один из заповедей он расскажет, да? Mais moi, je vous dis. Но я говорю вам, Il semble prendre une sorte d'opposition à la manière dont les pharisiens vivaient la loi. так как бы он обращает внимание на то, как они соблюдали, и как они понимали. Et l'objectif de Jésus, c'est de revenir à l'intention de chaque commandement. И вот Христос как бы хочет вернуться к тому, чему ведет себя, вот должен вести этот закон. Par exemple, Jésus affirme, Например, Христос говорит, vous avez appris qu'il a été dit, tu ne tueras pas, вы знаете, что говорилось, да, ты не будешь убивать, mais moi je vous dis но я вам говорю, que quiconque se met en colère contre son frère кто возгневается на вашего брата en répondra au tribunal. и назовет его так и так, будет привлечен к Celui qui dira à son frère, суду. imbécile, sera justiciable du Sanhédrin.
Да, кто скажет вашему другу, брату рака, он будет приведен к Синедиону. Tu ne tueras pas. Ты не будешь убивать. Ce n'est pas seulement s'abstenir de tuer avec des armes. Это не только как бы не убивать человека оружием. Ce n'est pas seulement ne pas tuer physiquement. Да, физически убивать человека. Parce que ça va beaucoup plus loin que cela. Это идет еще дальше. On peut tuer avec des mots. Мы можем убивать словами. On peut tuer avec des attitudes. Отношения. On peut tuer par l'indifférence. Равнодушие. Безразличие. Quelle est l'intention de la loi? К чему нас ведет закон? Jésus est très clair. Иисус очень ясно говорит. C'est l'amour de Dieu, Любовь Господа l'amour du prochain к ближнему et l'amour de soi. и к себе. Quand on lui pose la question de savoir comment il résume les commandements, И когда мы спрашиваем, Господи, к чему, о чем говорит весь закон? il affirme très clairement, tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta force, Возлюби твоего Господа всей душой и так далее. et tu aimeras ton prochain comme И toi-même. также ты будешь любить своего ближнего, как и себя. C'est ce que Jésus dit par exemple dans Matthieu 22. Да. 22 глава Матфея. Et d'ailleurs, l'apôtre Paul l'avait très bien compris. Да, и Павел очень прекрасно это все понял. Dans Romains 13, Римлянам 13 глава. au chapitre 8 à 10, il le dit clairement. 8 и 10 текст. Romains 13, 8 à 10. Римлянам 13, 8, 2, 10. N'ayez aucune dette envers qui que ce soit, sinon celle de vous aimer les uns les autres. Не оставайтесь должными никому ничем, кроме взаимной любви, ибо любящий другого исполнил закон. Car celui qui aime a accompli la loi. Ибо любящий другого исполнил закон. Puis Jésus évoque quelques commandements et il rajoute à la fin, verset 10. И потом в 10 стихе. L'amour ne fait aucun tort au prochain. Любовь не делает ближнему зла. L'amour est donc le plein accomplissement de la loi. Итак, любовь есть исполнение закона. Magnifique, n'est-ce pas? Прекрасно, правда? Mais pas toujours facile à comprendre. Но не так уж легко понять. Жить. Permettez-moi de vous raconter une petite histoire. Давайте я вам расскажу одну историю. Une histoire qui se passe en Russie. Это было в России. Je ne sais pas si elle est vraie, mais elle se raconte. Я не знаю, если это правдивая история, но о ней говорят. C'est à l'époque de Catherine II, Да, это в эпохе Екатерины II. qui a son grand palais, son immense jardin. Да, у которого свой большой замок и свой сад. Un jour, elle sort dans son jardin et elle voit une rose incroyable comme elle n'a jamais vue. Да. И вот в один день она выходит в парк и видит прекрасную розу, которую она раньше не видела никогда. Elle est en émerveillement devant cette rose. Да, она в прекрасном настроении, она при виде этой Elle розы est belle, elle est grosse, elle прекрасная, sent bon. большая, она прекрасно пахнет. Alors elle se dit, Она себе говорит, il faut que personne ne touche à cette rose. нужно, чтобы никто не касался этой розы. Alors elle appelle le chef des gardes. Итак, она призывает шефа, там, охранников. Chef des gardes, faites en sorte que personne ne touche à cette rose. Итак, ты следи за тем, чтобы никто не притрагивался к этой розе. Alors le chef des gardes se dit, comment je peux faire pour Как être sûr que сделать, personne n'y touche? чтобы никто не подходил? J'ai pas d'autre solution que de mettre un garde devant la rose 24 heures sur 24. Все, как я сделаю? Я возьму охранника, и он будет охранять эту розу 24 часа из 24. On ne plaisante pas avec les ordres de Catherine II de la rose. Мы не будем шутить с приказами Екатерины II. Et donc il y a un garde qui est changé toutes les 2 heures devant la rose. Да, итак, каждые 2 часа там охранник, которого меняют через каждые 2 часа. Puis le temps passe. Итак, время проходит. Les mois passent. Месяцы проходят. L'hiver arrive. Да, приходит зима. Et le printemps revient. Потом весна. Et voilà que Catherine II décide de se promener dans son jardin au И printemps. тут Екатерина II гуляет по своему саду. Et puis au détour d'un petit arbre, là, elle voit un garde devant rien du tout. Итак, она видит, прогуливаясь по саду, одного охранника, который просто сидит, и там ничего нет. Alors elle se demande ce qu'il fait là. Он говорит, что он там делает? Elle ne dit rien. Не знаю. 2 jours plus tard, elle se promène vers le même endroit. 2 дня позже опять она прогуливается по этому же месту. Et à nouveau, elle voit un garde devant. Опять же видит этого охранника, там же, ну, как бы ничего не охраняет. Alors elle appelle le chef des gardes. Он говорит, шеф, слушай, иди сюда. Chef des gardes, pourquoi il y a un garde là? Il était là aujourd'hui, il était là il y a 2 jours. Что тут происходит? Человек сидит, охраняет непонятно что, вчера, сегодня. Et le chef des gardes lui répond, mais Шеф говорит, je sais pas, on va regarder dans les слушай, archives. не знаю, мы посмотрим архивы. Mais c'est vrai qu'il y a un garde 24 heures sur 24 dans cet endroit. Это правда, что здесь есть человек, и каждые 24 часа. Et c'est ainsi
И вот, qu'on redécouvre que c'est Catherine de Nossy et le chef des gardes, indirectement, qui ont fait mettre un garde là pour préserver la и потом они вспомнили, что вот это когда-то давно, вот из этого случая, они поставили вот это. Sauf que tout à fait normalement, à la fin de l'été, la rose a fané, Конечно, в конце лета роза высохла, la neige est arrivée, снег пришел, et parce que les gardes et leur chef avaient oublié du pourquoi ils faisaient ceci ou cela, но потому что шеф и самые охранники, они забыли, для чего они там стояли, on avait un garde qui ne gardait rien. у нас был охранник, который ничего не охранял. Alors cela peut nous faire sourire, Мы улыбаемся при этой истории, когда слышим эту историю, sauf que la question est posée. но вопрос Et есть. d'une certaine manière, c'est Jésus qui nous la pose. И здесь Христос нам ставит Ce вопрос. que nous faisons pour obéir à la loi, Что мы делаем, чтобы слушаться закона? ou ce que nous abstenons de faire Или чему мы как бы отказываемся делать, чтобы соблюсти закон, pour obéir à la loi. чтобы слушать закон? Est-ce que ça va vraiment dans le sens de l'objectif de la loi? Идет ли это именно по дороге к цели закона, к чему нас призывает закон? Si l'objectif de la loi, c'est une relation d'amour envers l'autre et soi, Если цель закона – это отношение в любви с Господом, nous devons nous poser la question pour tous ces actes d'application de la loi. мы должны задавать себе вопрос ко всем мелочам, которые призывают закон. Vous et moi, nous observons le sabbat. Вы и я, мы видим, что есть суббота. Est-ce que ce que nous faisons ou ne faisons pas le sabbat Итак, то, что мы делаем в субботу, contribue à développer nos relations d'amour avec Dieu? помогает ли нам к укреплению моих отношений любви с нашим Господом? Est-ce que les relations que j'ai avec un tel et un tel pour ne pas commettre d'adultère, pour ne pas voler, Итак, отношения мои с тем или с тем, не прелюбодействовать, не красть и так далее, contribuent véritablement à développer ces relations d'amour? помогает ли мне созидать вот эти отношения любви с моим Отцом Господом? La relation à l'espace est importante ce jour-là, dans la synagogue. Место и отношения важны в тот день в синагоге. Les pharisiens sont enclins à se mettre devant pour leurs actes extérieurs. Да, фарисеи, для них важно было их обличие или на показ выставлять то, что, как они выглядят. Et du coup, ils se placent au centre de la synagogue. И поэтому они всегда в центре синагоги. Ils sont fiers de leur être croyant. Они горды тем, что они верующие. L'homme à la main sèche, il est relégué au fond de la salle. Человек à с la main. высохшей рукой, он где-то там внизу далеко. Mais Jésus, qu'est-ce qu'il fait? Что делает Христос? Il inverse ce positionnement. Он все переворачивает. Il dit à l'homme à la main sèche, viens là, au milieu. Человек с иссохшей рукой вот здесь, посередине. Il veut signifier Он хочет обратить que ce qui compte pour lui, c'est d'abord la relation humaine. что в первую очередь важно для Христа, это отношения. Que cette dimension humaine est bien plus importante que la stricte application à la lettre de la Что loi. эти отношения любви к ближнему, они важнее, чем вот это четкое соблюдение закона. Au cœur des préoccupations de Jésus, il y a les besoins humains fondamentaux. И в сердце Христа, чего Он хотел больше всего, это помогать людям. La foi, ce n'est pas une question de faire valoir ou d'étiquette. Вера – это не просто показать. C'est une question d'authenticité. Это как бы достоверность. Ce n'est pas une, Настоящую веру. ce n'est pas une question de mérite devant tout le monde, Это как бы не заработать благосклонность всех, mais c'est une question de pureté de cœur. но это чистота сердца. Il arrive qu'on mette parfois des autocollants à l'arrière de nos voitures. Вы знаете, иногда бывает, что на бампере машинах бывают разные наклейки. Parfois, c'est son club de foot, Иногда рекламируют свою футбольную sa команду. nationalité ou quelque chose qu'on aime. Да, национальность или что-то, что нам нравится. Un jour, une famille décide de mettre un autocollant à l'arrière de sa voiture. И вот, однажды одна семья решила наклеить наклеечку. Et l'autocollant dit, И там было написано: si vous aimez Jésus, klaxonnez. если вы любите Христа, сигнальте, посигнальте. Dans cette famille, il y a la maman qui emmène ses enfants à l'école, aux activités un mercredi après-midi. И вот это случается в среду после обеда, когда мать этой семьи
возит детей в школу. Elle est préoccupée dans la gestion du temps et tout ça. Она немного в стрессе со всеми этими детьми и так далее. Puis une voiture arrive derrière alors qu'elle est arrêtée à un feu rouge. И вот она останавливается у красного цвета, светофора, и другая машина останавливается возле нее. L'homme qui conduit la voiture derrière s'arrête, faut le devant. Человек, который был сзади, он видит то, что написано на бампере. Si vous aimez Jésus, Если вы klaxonnez. любите Христа, посигнайте. Alors cet homme est un croyant, il aime Jésus. Он верующий этот человек, любит Христа. Donc il fait un gentil pouet pouet. Он сигналит этой женщине. Alors à ce moment-là, il y a la femme devant. Она Il descend женщина très vite sa fenêtre. открывает окно. Il la tête par derrière. Она так смотрит, высовывает голову. Mais vous voyez pas que le feu est rouge, non? Что не видишь красный сигнал светофора, что сигналишь? Il ne suffit pas d'afficher son christianisme. Да, недостаточно того, чтобы афишировать свое христианство. Il faut le vivre. Нужно жить. Il ne suffit pas d'afficher sa foi. Недостаточно афишировать свою веру. Il faut la mettre en œuvre. Нужно жить. Il ne suffit pas d'être un bon pharisien qui obéit à tous les petits détails Недостаточно быть прекрасным фарисеем, который исполняет все законы. et qui donne l'illusion extérieure d'être un bon chrétien, un bon Дает croyant. иллюзию своим внешним миром быть настоящим христианином. Mais il importe de vivre des vraies relations d'amour dans tout ce que nous faisons. Но нужно жить настоящими отношениями любви с Богом и с ближним. Quand la religion devient la somme d'actes extérieurs, Когда наша религия приводится к просто сумме каких-то действий внешних, et qu'on oublie le pourquoi des choses qu'on fait ou qu'on ne fait и pas, когда мы забываем, для чего это все делать, le risque est grand de manquer l'objectif. большой риск потерять цель. Et c'est pourquoi le dialogue entre Jésus et les pharisiens se transforme en silence. И вот почему диалог между Христом и фарисеем превращается в тишину. Un silence même probablement pesant. Как бы тишина, которая спокойная тишина, Mal à l'aise. тяжелая тишина. Вот. Parce que le texte nous dit que Jésus a regardé les pharisiens avec indignation, colère même. Потому что Христос, Он посмотрел на них с гневом. Il est navré de l'endurcissement de leur cœur. Он как бы от ожесточения их сердца обеспокоен. Comment peuvent-ils ne pas répondre oui à la question de savoir si on peut faire du bien le jour du sabbat? Как они могут не отвечать, да, мы должны творить добро в свой день? Que s'est-il passé pour que leur conception de la religion les amène dans une telle impasse? Что случилось с их религией, понимание этих всего, что вот они зашли в такой тупик? Pour Jésus, la religion est tout sauf mécanique. Для Христа религия это все, кроме вот какой-то механики. Elle est au contraire empreinte de vérité, de compassion. Да, наоборот, для него религия это милость. Elle favorise la relation à la délation. На первом месте это отношения. Elle préfère l'authenticité à la publicité. Да, для него на первом месте это настоящая вера, чем афишируемая вера. Jésus est prêt à sortir des sentiers battus, Да. Он как бы готов выйти из этого всего. à avoir même l'apparence de la transgression, Пусть даже он будет иметь как бы вид вот кого-то, который нарушает закон. si Но c'est pour faire ce qui est important à ses yeux, если это для того, чтобы делать важное для него, donner la faveur. это показывать любовь к ближнему. Si donc Jésus confirme la loi, И Христос утверждает закон, qui reste valide et à observer, который остается законом. il en regarde l'interprétation Он просто смотрит на интерпретацию этого закона. et nous aide à comprendre quel est l'objectif И de помогает ces нам commandements. понимать этих всех. Vivre le sabbat, quatrième commandement du décalogue, est important et pertinent. Четвертая заповедь. Жить субботним днем правильно, это важно для нас сегодня. Pourtant, ce n'est pas une fin en soi. Но это не просто как бы закон, просто жить, соблюдать. C'est une formidable invitation et une occasion, Это прекрасное приглашение. dans notre vie si souvent remplie par quantité de choses, Да. Это приглашение в нашей жизни, которое наполнено разными вещами. afin de s'arrêter, de prendre du temps pour Dieu et pour les autres. Приглашение остановиться и взять время для Господа и для других. Ce n'est pas pour nous embêter, Это не чтобы нас
делать какие-то проблемы создавать. Encore moins pour nous tester, que Dieu nous aurait mis ce jour-là à devoir respecter. Или не тестировать нас, сможете ли вы соблюдать или нет. C'est vraiment un temps privilégié pour vivre une relation d'amour. Но это необыкновенное время, когда мы должны жить отношениями с нашими близкими, с Богом. C'est pour ça qu'il est bien sûr permis de faire du bien le jour du И sabbat. поэтому нужно и можно делать добро в субботу. Parce que c'est précisément lorsqu'on fait du bien qu'on est dans l'esprit du sabbat. Потому что тогда, когда мы делаем доброе, это мы по-настоящему любим. Dans l'esprit de la loi de Dieu. И тогда мы остаемся в цели, как бы цель этого закона, любить и отдавать. Finalement, à la fin, Jésus s'adresse à l'homme. И теперь человек все-таки, Иисус обращается к человеку. Et qu'est-ce qu'il lui dit? И что ему говорит? Étends ta main. Он говорит ему: протяни свою руку. Et sa main est guérie. И вот его рука исцелилась. La guérison physique Физическое исцеление de cet homme этого человека devient le signe du changement spirituel qu'attend Jésus de la part des pharisiens. это знак духовного изменения и исцеления, который Христос ждет от фарисеев. Eux qui aimaient tant la loi, Они, соблюдающие закон, Jésus les invite à passer de Он их просит, чтобы они перешли l'amour de la loi к любви к закону, à la loi de la loi. к закону любви. Finalement, si l'on considère la stricte observance des commandements comme une fin en soi, То есть, если мы обращаемся и у нас любовь просто к закону соблюсти, on est comparable à cet homme à la main sèche. мы сравним себя с вот этим человеком, у которого сухая рука. Quelqu'un qui n'agit pas selon le cœur de Dieu, И кто не открывает или не делает вот это ответ на любовь к Господу, selon ce que Dieu attend de nous, и вот что ожидает от нас Господь, eh bien, les commandements sont là pour leur donner la direction à suivre. закон это для того, чтобы научить их по-настоящему любить. Les commandements ne sont pas la destination. Это не цель всего. La destination, c'est l'objectif, le but de la loi, l'amour. Цель это любовь. Une relation d'amour vis-à-vis de Dieu, de ceux qui nous entourent et de nous-mêmes. Отношение любви с Господом и с ближними с нами. Bien sûr, aimer quelqu'un Конечно же, любить кого-то. passe par le fait de ne pas le tuer, de ne pas le voler, de ne pas... Это все проходит через не убивать и так далее, и так далее. Mais ne pas tuer, Но не убивать, ne pas voler, не красть, ce n'est pas aimer. не любить. Je peux ne rien vous faire de tout cela et pourtant rester indifférent. Я могу ничего из этого не делать, но оставаться равнодушным к вам. Et finalement, je peux ne pas vous voler, ne pas vous tuer, Я могу не красть, et finalement, je peux rester un homme à la main sèche. но я могу оставаться вот как этот человек с сухой, сохшей рукой. Je ne vous fais pas de mal, c'est vrai, Да, я вам не делаю зла, mais je n'utilise pas ma main pour vous faire du bien. но я не протягиваю руку вам, чтобы Je делать. reste un homme à la main sèche. Я остаюсь вот этим человеком. Oui, Да. nos mains sont le potentiel de l'action. Да, конечно, наши руки – это потенциал делать что-то. Elles sont aussi parfois dans la possibilité du symbole, Да, они, конечно же, могут быть символами, mais elles ont besoin d'être guéries, nos mains. но самое важное, они нуждаются в исцелении. Guéries en ce sens que nous devons comprendre ce que Jésus attend de nous. То есть мы должны понять, чего ждет от нас Иисус. Il n'attend pas de nous des actes stériles, Он не ожидает от нас просто обычных действий, juste le fruit d'une obéissance просто какие-то infantile. плоды такого четкого послушания. Ce que Jésus attend de nous, c'est que nous soyons engagés dans des actes qui contribuent à des relations d'amour. Чего ждет от нас Господь? Именно действий, которые могут еще больше приблизить Его к нам, наши отношения с близким. Avoir une main qui n'est pas sèche, Иметь руку, которая не сухая, исцеленная, ce n'est pas seulement la retenir de faire du mal, de tuer ou autre, это не только остановиться и не делать плохое, mais c'est être engagé dans des actes, des paroles d'amour но это быть вовлечен в действиях любви, qui sont porteurs de vie et d'espoir autour de nous. да, которые как бы даруют всем любовь и надежду окружающим. Ce geste que Jésus demande à cet homme de faire, Этот жест, который Христос просит этого человека сделать, étendre sa main, протянуть руку, fait référence à un acte
profondément symbolique, Он показывает нам глубоко символический акт. celui de la bénédiction. Благословение. Dans la Bible, quand on veut bénir, Когда мы хотим благословить on кого-то, étend sa main. мы знаем, да? Or, bénir, c'est dire du bien, То есть благословить – это говорить хорошее, доброе. et par extension, faire du bien. То есть дальше это делать добро. Ainsi, au-delà de la guérison physique, То есть еще дальше идти, не брать во внимание просто исцеление физическое, dont notre homme à la main sèche bénéficie, то есть вот именно как исцелился этот человек. Jésus veut dire aux pharisiens, comme il veut nous dire à nous, Христос также говорит фарисеям, да? c'est à la mesure du bien dont on est porteur То есть доброта, которая в тебе, qu'on sera un bon observateur des commandements. именно та доброта, которая в тебе, именно так ты можешь быть по-настоящему слушателем закона. Alors oui, l'invitation de Jésus à étendre la main Приглашение Христа протянуть руку ne concerne pas seulement cet homme qui se trouvait dans la synagogue ce jour-là, не только касается к этому человеку, mais cela nous concerne tous encore но aujourd'hui. всех нас сегодня. Voilà le projet de Jésus pour vous et moi. Вот желание Христа для вас и для меня сегодня. Mettre l'humain au centre. Привести его сюда. Comprendre que la loi de Dieu a pour objectif des relations d'amour. Понять, что цель закона – это отношение любви. Dépasser les apparences et les actes extérieurs Перейти через просто внешние показатели, или внешняя картина, pour nous laisser transformer de l'intérieur. но оставить себя изменить изнутри. Au point que nos mains, И именно дойти до этого, mobiles et vivantes, что наши руки исцеленные, soient le reflet d'un cœur rempli de la было loi de как Dieu, бы ответом или показателем того, что сердце у тебя изменилось изнутри, rempli de la présence de Dieu, наполнено присутствием Христа. et engagé dans des actes concrets И дальше дела. qui seront une bénédiction pour tous. Дела – это как благословение для всех. Puissions-nous étendre nos mains Итак, давайте сегодня протянем наши руки et au nom de Jésus dire et faire для имя Иисуса Христа делать доброе. Nous serons alors des vrais adorateurs du sabbat. И мы таким образом будем настоящими слушателями Et des субботы. hommes et des femmes qui vivent sincèrement et authentiquement à leur Dieu. И мужчинами, братьями и сестрами, которые живут по-настоящему субботним днем или субботним отношением. Que Dieu nous bénisse Пусть Господь благословит нас, pour qu'à notre tour nous puissions bénir. чтобы также мы могли благословлять. Amen. Аминь. Приглашаем всех закрыть наше богослужение прекрасным пением «Верный Спаситель мій». Тех, кто знает на украинском языке, пойте его на украинском. Тех, кто говорит на русском, пойте его на русском языке. Встаньте. Ты
Je te remercie parce que tu nous interpelles ce soir. Дорогой наш Господь, я благодарю Тебя, что Ты взываешь к нам сегодня. Réfléchir à la manière dont nous vivons ta loi. Именно к тому, чтобы мы пересмотрели свое отношение к закону. Seigneur, nous avons parfois des habitudes У нас есть обычаи, et même des bonnes intentions иногда хорошие желания, en accomplissant des gestes qui sont devenus des habitudes. иногда исполнять все, и что начало становиться для нас обычаем. Ou parfois en nous abstenant de faire des choses Или par habitude. иногда мы не делаем из-за того, что привыкли к этому. Probablement, Seigneur, que cela est souvent bon, Иногда это хорошо, mais il peut arriver. но иногда Comme c'est le cas des pharisiens ce sabbat-là dans la synagogue, бывает у нас так же, как и фарисеев, que nous rations l'essentiel. что мы теряем того важного. Seigneur, aide-nous à mettre l'humain au centre. Господь, помоги нам протянуть руки. Aide-nous à être des hommes et des femmes qui privilégions les relations d'amour. Помоги нам быть теми, у которых на первом месте отношения любви, Plutôt que les signes extérieurs de croyance. чем просто внешние показатели свои. Tu nous invites à l'authenticité. Ты нас приглашаешь к действенной Pas вере, juste une façade, не просто картина. sinon nous sommes des hommes et des femmes à la main sèche. Если нет, то мы знаем, что мы остаемся людьми с иссохшими Mais руками. rends nos mains vivantes, mobiles, agissantes, Помоги, чтобы наши руки были живыми. comme émanant d'un cœur rempli de ta présence. Это как бы показатель того, что Ты живешь в нашем сердце. Je demande ta bénédiction sur chacun ce soir. Благослови Ты каждого из нас. Permets à chacun d'être heureux Пусть каждый из нас будет счастливым et épanoui dans toutes les dimensions de sa vie. и не озабоченным всеми проблемами, которые бывают в жизни. Veille sur nos santé, Будь Ты, даруй нам здоровье. veille sur nos professions, nos études, Будь Ты с нами в нашей работе. veille sur nos relations, Будь Ты в наших отношениях. bénis les familles, bénis les couples, Благослови семьи, bénis les enfants. детей. Et Seigneur, sois avec nous dans la dimension spirituelle de notre vie. Будь Ты в нашей духовной жизни. Aide-nous à en faire une priorité. Пусть это будет нашим главным. Et que nous puissions partager cet amour de Dieu И помоги нам помочь или суметь делиться этой любовью Твоей, que nous recevons de toi avec grâce. так как мы получаем это от Тебя через благодать Je Твою. t'en prie au nom de Jésus. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Pour conclure, je vous propose d'écouter un texte de bénédiction. Я хочу прочитать слова благословения. À celui qui peut, par sa puissance qui agit en nous, А тому, кто действующий в нас силою, faire au-delà, может сделать несравненно больше всего, infiniment au-delà de ce que nous pouvons demander et imaginer. чего мы просим или о чем помышляем. À lui la gloire, Тому слава dans l'Église et en Jésus-Christ, в Церкви во Христе Иисусе, pour toutes les générations, во все роды, au siècle des siècles. от века до века. Amen. Аминь. Alors, dans la paix et dans la joie du Seigneur. Оставайтесь в мире и радости нашего Господа Иисуса Христа. Аминь. Merci beaucoup. Благодарим нашего брата за то, что он с нами сегодня. Так, желаем всем прекрасного вечера, но не забудьте, есть еще маленькие два объявления. Хористы остаются на хор. Да? Мы очень всех просим поддержать нашего брата Миши. Сегодня у нас будет третья репетиция хора. Да, сестра Юля. И еще я хочу, чтобы мы поздравили брата Михаила с днем рождения. У него на прошлой неделе было день рождения, и я хочу прочитать ему наши поздравления. Михаил, да благословит тебя Господь. Подойдите, пожалуйста, сюда. Да благословит тебя Господь и сохранит тебя. Да презрит на тебя Господь светлым лицем своим и помилует тебя. Да обратит Господь лице свое на тебя и даст тебе мир. С днем рождения от нашей русской группы
для тебя благословение, для твоей семьи, и чтобы ты был благословением для нашей русской группы. Я прошу, чтобы мы встали и помолились за нашего брата и за его семью. Господь, мы благодарны Тебе за то, что каждому из нас Ты подарил жизнь и продолжаешь дарить ее каждый день. Благодарим Тебя за брата Михаила, который оказался здесь повыше, и мы все также. Благодарим Тебя за то, что Ты поддерживаешь его семью, что их семья растет. Благослови, чтобы они могли служить Тебе, радоваться, иметь здоровье, счастье и крепкую веру в Тебя. Благослови в этом и каждую семью, находящуюся здесь. Распусти нас миром Твоим ради Иисуса. Аминь. Аминь. Это наш маленький подарок и память о нашей русской группе. Большое спасибо. Также был день рождения Вовы Краля, да, но его нету с вами сегодня. Во вторник день рождения у Филиппа и в пятницу у Вики. У меня 21 мая. Держи. Покажи, как там, чтобы она смотрела. Я включил уже, Вот так. руку вот сюда поставь. Катюшка, Так. где-то вот Знаешь, так как вот сюда, вот сюда, вот так. Видно. Вот, отлично. Иди сюда, иди сюда. Ничего страшного, она падала. Туда-сюда. Ну, берем тон. А тут не помещаются все. Ты води, только слышишь всегда. Очень медленно слышишь, потому что если она будет... Это ми. И. Теперь я снимаю. А теперь как мы учим? Давай. Где остановить? Вот тут вот кнопка. Вот это.